Перше запитання до вас: ось з приводу реформи Міністерства внутрішніх справ. Наскільки я розумію, це перша така масштабна реформа. От простим людям, чого їм варто очікувати від тих змін, які відбудуться в цьому силовому відомстві? во перше по итогам реформ у нас вже не буде таких випробуваних роботів ГАИ, які були постійно всі 23 три років. Независимості, ми плануємо в ході реформ. заменить полностью э, моменты, связанные с подходом работника ГАИ к, авто, э, к автомобилисту, на э, исключительно электронные формы контакта. То есть все должно быть сделано по видеокамерам, фиксация полная всех правонарушений. И после этого бесконтактное общение граждан с милицией по данному поводу. Будут получаться квитанции, будет в интернете ссылочка на видеозапись, где можно будет посмотреть, что ты нарушил. Если человек не согласен, он будет приходить в суд и доказывать, что на видеозаписи это не он, или он не нарушил, и так далее. И так далее. Для этого предстоит внести целый ряд изменений в закон, но тем не менее, вот эта часть конфликта общества и милиции, она будет снята. Наскільки швидкими а, будуть ці зміни, тобто які люди зможуть відчути? І я теж читав про те, що там мають бути ліквідовані деякі підрозділи. А, а Що буде на зміну їм? Є ну, ситуація, при деякі підрозділи підрозділення і працюють неефективно, наприклад, є така ветеринарна міліція. Ну, что известно обычным гражданам о работе ветеринарной милиции? Ну, практически ничего. При этом есть штат, есть руководство, есть начальники и так далее, и так далее. У них есть машины, секретари. Есть ОБОП, которые фактически дублируют на сегодняшний день работу уголовного розыска и работу управления по борьбе с экономическими преступлениями. То есть ОБОП на сегодняшний день, он себя и жил, поскольку на сегодняшний день банд по 150-200 участников их нет. У нас, так сказать, они теперь есть только на Востоке, и с ними надо бороться с усилиями регулярной армии. В то же время в системе УБОПа работает огромное количество э, сотрудников, часть из которых, самых лучших, мы заберем работать в угрозыск и управляем в, в с экономической преступностью, но бюрократию мы устраним. Украина не настолько богатая страна, чтобы содержать две параллельные структуры, занимающиеся отловом бандитов. Достаточно одной.